Вітаю, мене звуть Соня, і ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо грати в гру, яка називається Принцеса Зачарований Світ Дісней. Разом з тим хочу вибачити за те, що вона на російській мові, так як я погано знаю англійську, а українського перекладу просто не існує. Тому маємо, що маємо. Чому саме ця гра, а не якась інша? В дитинстві я намагалася її пройти, але я не змогла її пройти, тому що дуже затопила на одному з рівнів. Щоб повне спойлерити, не скажу поки на якому, коли дійдемо, тоді скажу. І от це, типу, як незакритий гештальт, який ми сьогодні з вами будемо закривати. Ще іронічно, я, можливо, майбутня гештальт-терапевтка, тож будемо все робити максимально професійно. Там гра, я думаю, не така вже й. Невеличка по хронометражу, тому скоріш за все сьогодні тільки перша частина. А якщо вам сподобається, то напишіть про це в коментарях, і ми повністю закриємо цей гештальт. Тим часом ми вже в грі. Я намагалася трошки пограти до того, як подумала про це записати відео, тому там є збережені вже ігри, тому не звертаємо на них просто увагу. Тож починаємо нашу подорож світами Дісней. В одном королевстве жила была девочка. Однажды гуляя по лесу, она увидела крошечную фею. Девочке стало любопытно, и она пошла за феей к заброшенному замку. Когда они пришли, фея рассказала, что раньше здесь жила прекрасная юная принцесса, но теперь на замке лежит злое заклятие. Чтобы вернуть замку былое величие, одна необыкновенная девочка должна отправиться в путешествие по зачарованным землям и помочь принцессам в беде. Если она им поможет, заклятие исчезнет, и замок снова станет таким же прекрасным, как прежде. А теперь начинается наша история. Какой большой и красивый дом! Постой, ты разве не помнишь эту комнату? По-моему, нет. А как тебя зовут, помнишь? Иди своим. Еще раз, вот это свое имя. Думаю, Соня, все, Педида. Слава Богу! Рада, что ты хотя бы вспомнила, как тебя зовут. Я тоже. Мы все ради. Ну что ж, а помнишь, как ты раньше выглядела? вспомнить. Ничего страшного. Просто подойди к зеркалу, и мы выберем тебе новый наряд. У любого начисто на в детенстве. побудем от трошки стилистами для нашей принцессы, у которой, скорее за все, какая-то Ну Но с кем не бывает, с кем не бывает. Видишь, твое платье изменилось. Чтобы увидеть все наряды, продолжай двигаться направо. Чтобы выбрать платье, нажми клавишу X. Если хочешь поменять его цвет, используй стрелки вверх, вниз, влево, вправо. Видишь, это легко. Чтобы продолжить осмотр вариантов, нажми клавишу X. Да. И не забудь, можешь поворачиваться в зеркало, нажимая клавиши. Это платье тебе очень идет. Спасибо. А ты мне еще что-нибудь расскажешь? У тебя впереди долгое путешествие, но я буду с тобой и помогу сохранять твои приключения. Каждый раз, когда видишь эту картинку, это значит, что твое приключение сохранено. Над чем-чем, а над картинку для сбережения файлов и точно не Отлично. Теперь я дам тебе одну очень важную вещь. Твою волшебную палочку. Ух ты, здорово! Какая красивая! Эта палочка обладает удивительными силами. И она поможет тебе в путешествии. Пойдем в тронный зал. Я покажу тебе, как с ней обращаться. Ну еще что ты починается, наша наимоверная пригода ж, почему чекували все разом в тронный зал. Во время путешествия ты встретишь много маленьких зеленых созданий, имя которым Злынцы. На вид они безвредны, но именно из-за этих забияк в замке случаются все беды. На самом деле пойманные бабочки, которых заставили делать гадости, и только твоя волшебная палочка может освободить их. Понятно. Но как это сделать? Есть два способа отпустить бабочек. Можешь направить на них магию волшебной палочкой или охватить магией целую область. Хочешь пропустить уроки? Пропустить уроки, но можно и кистом там чеки. Гулять, так гулять. Ще, може, еще я могу порадовать еще игрой, которая вышла в 2007 году знал я точно памятаю. И Какая-то пророссийская, потому что тут почти все на литру Z. По пути ты встретишь людей и предметы, с которыми ты можешь взаимодействовать. Над ними будет плавать знак Z. Когда увидишь, что над кем-то или чем-то появился знак Z, подойди и нажми клавишу Z для действия. Ну как, готова попробовать? Ты утопово готова до того, что Z? Конечно, готова. Нажми клавишу Z. Молодец. Теперь попрактикуйся. Можешь поговорить с жителями деревни и поэкспериментировать с предметами в комнате. Как закончишь, возвращайся сюда. Сегодня станемо врагами народу. Привет! Привет, привет. Привет. Хорошо. Чтобы применить магию с помощью палочки, нажми Пробел. Ясно. Чтобы применить магию, нажми Пробел. Учишься. Теперь попробуй свою магию на тех злынцах. Когда будешь готова идти дальше, возвращайся ко мне. Я все дотинство боялась этих злынцев. Оце я разумею файтинг, а не все все ваше. Че я тут так подумала, может быть, это Z, потому что они очень любят литеру а сейчас попробуй магическую волну. Удерживай недолго клавишу пробел, а затем отпусти. Увидишь, как магия разольется вокруг. Ладно. Удерживай недолго клавишу пробел, а затем отпусти. Какая Теперь попробуй магическую волну на тех злынцах. Когда закончишь, встретимся здесь. Вот самый крутой. еще одно последнее свойство твоей палочки. Способность магически исправить пакости злынцев. Правда? Ага. Yeah. Это очень легко. Просто нажми клавишу X. Попробуй. Чтобы применить это свойство, нажми клавишу X. Чтобы применить это свойство, нажми клавишу X. Отлично. Теперь можешь попрактиковать свою магию на предметах в этой комнате. Не забудь вернуться сюда, когда закончишь. Оце вони погані взяли і квіточку. Меншу зробили, як воно. це теж я не думаю, що це якась пакості, тому що тут просто сундуки відкривати. Але добре здорово! Ти учишся дуже швидко. Це хорошо, бо нам пора йти далі. А время твоєї приключення тобі іноді нужно буде прикати. Для этого нажми левую клавишу Shift. Чтобы прыгнуть, нажми левую клавишу Shift. А мы вот это Теперь ты Супермен справочный. Смотри, самоцветы ведут наверх по лестнице. Думаю, нам нужно туда. Ну, добре. Пишу туда. Мне очень нравится это освещение. Воно ніби створено з веселки, напевно, це типу щось вітражів, яких тут немає. Тому я не знаю, як тут це освітлення взагалі з'явилося, тому що я знаю, що відблискує так решталь, але ну це дитяча гра, ми задавати дуже багато запитань не будемо. это запретное место в замке. Здесь хранится его самый главный секрет. На вид здесь пыльно и запущено, но если ты используешь палочку, на том устройстве посреди комнаты, думаю, ты найдешь сюрприз. Пишу до запрещенки. давно не использовали. Но не волнуйся. До дна прокатишься с ветерком. Чему вы нас на них камни падают. Ну, добро. Вот мы и на месте. Осмотрись вокруг. Это тайный вход в миры принцесс. Злынцы, с которыми ты уже познакомилась, во всех этих мирах приносят беду. Твоя задача – помочь принцессам в каждом мире. Когда все принцессы будут спасены, наш замок и наш мир будут восстановлены. Ты можешь заходить в любой из миров принцесс, в любом порядке, в каждом по три раздела. Чтобы спасти все королевство, тебе нужно завершить все три раздела. При входе в каждый мир на волшебных воротах у картины висит небольшой знак, сообщающий об уровне трудности этого мира. Легкий, средний или трудный. Будь внимательна, в некоторых мирах тебе придется туго. Знаю я один такой свет. Выбери принцессу и нажми левую клавишу Shift, чтобы войти в ее мир. Помни, проще начать с мира Ариэль. В мире Жасмин весело, но он немного сложнее. Мир Золушки довольно трудный, но я знаю, что ты справишься. Мир Белоснежки очень сложный. Ты должна подготовиться. Ну что ж, я думаю, мы это все выпробуем в следующей серии. Цього неймовірного летсплею. Сподіваюсь, вам було цікаво. Це моє перше відео, тому я не думаю, що це було супер цікаво. Все проходить з досвідом, тому я не думаю, що це величезна проблема. А від вас я попрошу на пора в коментарях. Мені буде цікаво почитати, і можливо, що з них мені знадобиться для подальших відео. Думаю, ми будемо йти по рівням, тому наступна принцеса. Буде, звісно ж, Аріель, тому що сказали, що Аріель це найпростіше, що є. А ми, думаю, доросли хоча б до Аріель, тому будемо гратися в світі Арі. Буду вдячна кожному за лайк, коментар, підписку та поширення відео серед друзів. На тікі може хтось теж не зміг пройти той рівень, про який я кажу. Ну ту принцесу, той рівень ту голову. Може, я на одна ще не одна така, що не змогла пройти якусь одну гру з дитинства, якби не намагалася. Може, у кого ще є такі ігри? Буде цікаво почитати. Бажаю всім гарного настрою і до наступних зустрічей.